Еду по кайфу. Нажимаем газ. Ба-ба-ба-ба-бам. Отпускаем газ. Выжимаем сцепление. Похер. Раньше хоть сцепление помогало и ничего не стучало, а теперь еще и так стучит. Кайф. Сейчас разгонимся. Как говорится, едь быстрее, и ничего не болеть не будет, да? О, не так слышно. По кайфу, что едем? Так уже километров 50, наверное, 60 проехали.